На Аюте 70 метров в районе очистных сооружений Аютинских. А сейчас ведем работы. Улица Платова 150 метров. На третьем подъеме, в районе третьего подъема тоже мы меняем 300 метров. Это часть технического водовода подключения. Строитель индустриальная 30 метров. Под дорожным полотном мы хотим стабилизировать немножко район КБК, где Ворошилова 3,5, строители 26. Жалобы поступают часто на плохое водоснабжение верхних этажей. И мы с Новоазовской линии под дорогой нашли старый футляр и сейчас делаем, так сказать, закольцовку. Думаю, в ближайшее время ХБК, верхняя часть ХБК почувствует разницу. Также улица Коновалова. Это не планировалось, но уже все. Ситуация критическая, постоянные порывы, вытекает на Енисейскую и течет вот вниз мимо Глории Джинс. 200 метров начали менять, к концу недели закончим. Державина-Рожкова 200 метров. Невельского 70 метров меняем. Также за последние 2 месяца мы еще заменили собственными силами из своих материалов 300 метров трубы диаметром 315 полиэтиленовой по улице Володарского от Энгельса до Железняка. И сейчас планируем работы по улице Калинина 360 метров, тоже 315 от противосиликозного диспансера и до улицы Дубинина будем менять. Ну и за истекший период года уже устранили порядка 4500 аварий на водопроводных сетях и более 7000 забоев на канализационных сетях. Это то, что касается у нас трубы.